Хочу сразу сказать то, что насосная станция, если у вас гудит и не запускается, но при этом у вас вращается ротор двигателя легко в любую из сторон, это значит то, что в нашем случае насосную станцию можно быстро реанимировать. То есть можно быстро запустить, если вам нужно поливать огород, либо же вам нужно срочно накачать воду. Ну а теперь по порядку. Перед вами насосная станция, и у вас она не запускается, то есть нету воды, либо еще что-то. И вы обнаружили, что она гудит, но двигатель, насос не запускается. В таком состоянии нельзя долго двигатель держать, потому что он попросту у вас сгорит. То есть перегорят обмотки двигателя, и вы смело сможете ехать покупать новый насос. Ну, либо же отдавать на перемотку. Сразу же хочется сказать, это не реле давления, а больше всего либо у вас заклинило ротор двигателя, крыльчатка там. Это можно легко проверить одним простым способом. Сбиваем кожух с двигателя и смотрим. Легко в одну, в другую сторону. Значит, ситуация такая, что у вас попросту в вашей башне двигателя находится конденсатор. Вскрываем крышку на нашем двигателе. В принципе, в большинстве случаев крышки идентичные, поэтому откручиваем винты, открываем нашу крышку и смотрим. Ух, как красиво у нас произошло. Пробой конденсатора. Мы увидели, что прошило конденсатор. Дело в том, что прошило так, что повредило и еще подводящие к нему провода. То есть один провод садится. Вот у нас один провод садится вот сюда. Видите? А другой был напрямую посажен уже на обмотку, которая идет, пусковая обмотка, в двигатель. Так вот, мы вот эту обмотку берем. Вот я немного уже зачистил. Берем вот эту обмоточку, изолируем. Второй край попросту откусываем. И все. И запускаем нашу насосную станцию. Обкусил наш конденсатор. Все, он уже нам не понадобится. Просто нужно взять его параметры, посмотреть, вот что на нем написано. И вот по таким параметрам вы можете смело идти и покупать новый. И подключить, опять же, так, как он был подключен. Все, эту жилу заизолировали. Теперь накрываем крышкой. Ставим винты на место. Теперь скажу прямо. Насосную станцию, ваш насос можно запустить без конденсатора. Это все реально сейчас покажу. Но прежде чем это делать, нужно обязательно вскрывать вашу коробку двигателя, вашу башню. Потому что, как вы видели, у меня могло быть даже короткое замыкание из-за того, что были оголенные жилы. Если бы оно попало на корпус, так как земля на насосе не стоит, могло произойти короткое замыкание. Да, конечно, выбивало об автомат, но все же зачем подпаливать наши обмотки? Правильно? Правильно. Поэтому обязательно нужно вскрыть, осмотреть ваш конденсатор. Конденсатор ваш убрать, отключить. Если вы увидели явно его. Ну, дело в том, что если у вас крутится ротор, то 100% это у вас либо может быть даже обмотка, но обмотка покажет при том, что как мы сейчас будем запускать насос. В общем, посмотрели, конденсатор отключили. И теперь запускаем насос. Как запускать насос? Насос мы будем запускать таким образом, что включаем наш насос в розетку. То есть вилку вставляем в розетку, которая идет от насоса. Он начинает у нас гудеть. И мы наш вентилятор запускаем по часовой стрелке. Что это значит? Если смотреть с этой стороны, то есть на двигатель, мы смотрим, грубо говоря, на вентилятор. Но сейчас у нас так некак показать вам. Вот если с этой стороны смотреть на вентилятор,
то вентилятор должен у вас крутиться по часовой стрелке. Тогда у вас насос будет работать, качать воду. Насос можно запустить и в обратную. То есть, когда он у вас гудит, он неопределенно, он не знает, он не может запуститься у вас в том направлении, в котором вам нужно. Он у вас будет гудеть, и в которую сторону вы толкнете ваш вентилятор, в ту сторону он запустится и будет вращаться. То есть, если вы вентилятор толкнете против часовой стрелки, он будет крутиться против часовой стрелки. Если вы крутнете по часовой стрелке, он будет крутиться по часовой стрелке. Теперь давайте наглядно. Вы, кстати, даже почувствуете разницу, как насос работает в одну сторону и в другую. То есть в одну сторону он не будет качать, в другую сторону он будет работать под нагрузкой. То есть звук его будет более такой, как будто насос в нагрузке тяжело ему вращаться. И значит он качает воду. Но на самом деле запомните, что смотря на вентилятор, по часовой стрелке мы прокручиваем вентилятор и запускаем насос. Теперь давайте посмотрим, как это будет выглядеть. Мы включаем нашу вилку в розетку, подаем напряжение, насос гудит. Все, вот таким образом мы запустили насос, толкнув отверткой по часовой стрелке. Почему отверткой? Ни в коем случае нельзя толкать пальцами, чтобы вам пальцы не поотбивало. Отверткой толкнули аккуратно, пускай там немного, если отверткой лопастями по отвертке даст, пальцы у вас останутся целыми. Аккуратно толкнули, все, насос запустился и пускай работает. Вы качаете, поливаете, при этом уже знаете, что вам нужно поменять конденсатор. Еще такой момент. Если бы у вас была проблема, к примеру, с обмотками, а не с конденсатором, у вас бы насосная станция так бы не гудела. И либо попросту даже выбивал бы автомат, потому что у вас бы, возможно, было бы уже короткое замыкание. Либо межвитковое замыкание. Кстати, не забудьте подписаться на канал, поставить колокольчик, чтобы не пропустить новые интересные наши видео. Вот так можно запускать насосную станцию, даже если она вышла из строя. В общем, можно многое чего. Главное это делать с умом и безопасно. То есть не нужно спешить, нужно делать это аккуратно. Ну а я вам говорю то, что насосную станцию можно вот так быстро запустить, если вам нужно. Я уже показывал видео, как можно было запустить без реле давления. То есть включение-отключение. Это вы тоже можете посмотреть. У нас видео вот здесь показано. Теперь еще вот такой нюанс, когда уже даже с самим двигателем проблема. Двигатель замычал, но ротор крутится. Вы можете его запустить очень легко и быстро. Но главное, осмотрите башню двигателя. Ну что ж, ребята, я думаю, мы с этим разобрались. Видео было интересным, главное полезным, что если что, вы сможете запустить вашу насосную станцию. Даже при том, что конденсатор у вас вышел из строя. Ну что ж, мы говорим пока и до скорых встреч в новых видео.